З скільки настроєння на програму йдеться працювати, працювати і власне виборювати право країни жити краще. Ти хочеш мене, по, может, щоб мене посадили. Я кажу, що Віктор Федорович зараз телефонує з Росії і каже, що пацани, що таке? Якщо ну, ви хотіли долар по 25, щоб Крим віддати, то я це теж мог ну, ну, зробити. З одного боку смішно, а з іншого боку. А, Палуша, давайте що. Анекдот. Ну, раз уже он рассказал, я могу, правда? Ну, вы в Ничего. Это про местное самоуправление и в целом про нашу жизнь. Ну что, Моня, как дела? Что тебе сказать, Изя? Как на корабле. Тошнит? Плыть надо. Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это Автолайф. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустра. Здесь слово получают не только политики, но и народ Украины. Видели ли вы запись конфликта, который произошел на Высшем Совете по реформам или реформ? У президента Украины 76% этот конфликт они видели. Вы сказали, что Кабмин возглавляет коррупцию. А, сказали это бездоказательно, ясно, четко, недвусмысленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потом. Очень, скажу, скажу. очень доказательно. Давайте. Очень доказательно и буду еще больше доказывать и буду с Господин президент. Я, я просто... вас не вы боюсь, что дальше мягко устроить. Да, бандит Мартинико ваш. Вы друг. говорите как в таких случаях? Нет, Вы бандит. Говорите, так говорите. Что знаешь? Этим не Так со мной еще никто не разговаривает. Я думаю, это очень хорошо для нашего общества. Это, естественно, неприятно на это смотреть, но ведь мы так долго говорили о коррупции, не называя имен, ведь это же не баба Варя где-то в общежитии у нас коррупционера кто-то впервые вышел и на самом высоком уровне, на уровне премьера, кабинета, президента, показал пальцем на двух людей, один из них премьер-министр, и сказал, эти люди связаны с коррупцией. Такой разговор не может быть мягким. Все вы... министр, министр, этом, теперь разговор. Рот закрой, Что? Я прошу вас. О! По... Можно без маты. Что вы подумали, когда увидели? Ну, как всегда в нашей Раде, цирк, разборки и все. Ничего интересного. Все в краю борола, потому что э, революция гидности отбулась, а изменения не отбывается. Э, Непорядок в государстве. Э, нам эти уже конфликты надоели. Мы бы хотели какого-то порядка, дисциплины, ну и вообще в стране, чтобы были какие-то изменения позитивные. Я не собираюсь на... с вами сейчас ну, ничего обсуждать после ваших разговоров. Всего. После Конечно. ваших разговоров я с вами, я буду с вами только спорить общественно. Я докажу, что вы вор лично. Я докажу, что действительно Кабмин возглавляет коррупцию. Я, я, никто, я никогда не позволю. У меня в отличие от вас денег нет. Ну зато у мене є з репутації. Така поведінка неприпустима, коли на раді реформ, де присутній президент країни, уряд, э, вести себе таким подібним чином і прирівнювати Україну до рівня Зімбабве. А ви що-то знаєте Зімбабве? Ви бачили, як у них в парламенті відбувається? Мені здається, там немає парламенту. А вы учитесь в университете? Это так. А Какая у вас специальность? А, правознавство. Я навчаюсь в Национальной академии внутренних справ на факультете правознавства. Я не согласен, не согласен, что какой-то правознавец, медицин, который вся страна дает волгу, который вся страна дает, человек, война, который вся страна, я не собираюсь в он ссориться, я не я считаю, что Аваков и такой занимает должность, что же министр внутренних дел, и так поступить, это вообще недостойный человек быть, министром быть. Да. Швили все таки, то людина справедлива. Ну, цей, кубер, губер, губернатор Одессы. Я считаю, что он прав. Я думаю, что премьер должен уйти в отставку. А вакуум вместе, вместе должны уйти в отставку. Тому що народ вже навіть не може терпіти так. Можна це робити, десь виясняти стосунки, вийти в кулуарах, в туалеті це робити між собою на вулиці, коли вийшли, в готелі живуть один другим, виясняти стосунки. А у Верховній Раді потрібно закони приймати. Мерзав. Хочу, мерзав. Вар, вот. Да, вот. И, так я будеш світять, і будеш, то переможемо. из моей страны. Негодяй. Из твоей страны я украинец. Да. Я, украинец. Дом. Нет. Нет. Да. Ты вот. а ты артист. Вот Артист, <зарк> церк церкаль, я церкаль, я Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, у вас такая была бурная реакция? нормальная реакция уже уходила. Я честно буду сказать, действительно, эта реакция, ну, знаете, ужасно, когда премьер, ну, министр внутренних дел, ну, он принципиально по-украински не было, а ужасно то, что, ну, уходи с моей Украины, знаете, ну, мужики, которые родились в Азербайджане, знаю, я считаю, что Саакашвили больше Украины, чем Авакова, клянусь. Я думаю, вы президента, вы оскорбляете страну, вы оскорбляете вы оскорбляете, страну. Вы оскорбляете, вы оскорбляете, вы оскорбляете народ Украины. на национальный ради реформ, Де вирішується життя країни, стратегія розвитку країни цей скандал? Це було приниження країни, образа країни, і мені здавалося, що президент мусив би негайно на це відреагувати. А ви були прем'єр-міністром? Якщо б це проєкт в вашому кабінеті міністра, як би ви відреагували? Я не можу уявити такого, щоб це відбулося на засіданні мого кабінету міністрів. Це неможливо, і тому я навіть не можу сказати, як. Хто б мусив би діяти? Просто керівник держави не може допускати, щоб його присутності таке відбувалося. А високопосадовці не можуть так себе вести. Ваш опит Європа, да. Соєнної Штати, як би там отріагували, якщо апрія невозможно було би хтось э, одним процентом підтримки ще політик. Тобто такого просто не може бути. Він Он б ушел в відставку давно. Если бы было такое громкое обвинение в коррупции сразу, ну, во-первых, скажем, Департамент юстиции в Соединенных Штатах, да, Департамент юстиции бы начал расследование наверняка бы была бы специальная комиссия Конгресса, например, если мы говорим о Соединенных Штатах, которая бы пригласила бы и господина Саакашвили, и господина премьера, всех, кто связаны с этими всеми ситуациями, и, и очень, в общем-то, расследовала бы, почему это произошло, как это произошло, и потом бы сделала какое-то заключение. Да? Оно не обязательно было бы обязывающим каким-то, но оно политически было бы очень весовым, потому что комиссия была бы независимая из представителей какой-то общественной Плюс конгрессменов, да. Вот. И вот здесь мне очень хотелось бы, чтобы у нас это тоже произошло. Как вы считаете, кто-то должен уйти в отставку? 43% считают, что премьер-министр и министр внутренних дел должны оба выйти в отставку. 35% считают, что все должны уйти в отставку. Всего лишь 8% считают, что никто не должен уходить в отставку. 6%, что только Арсений Яценюк, 5% только Арсеноваков и 3% Михаил Саакашвили. Принцип всех на всех. Когда пленные украинцы вернутся домой? У вас на груди самолетик. Да. Это я знаю. По всіх країнах їжджу, тому в кого які знаки опознавателі, в мене от такий, щоб всі розуміли, що представник Наді Савченко вона вам подарила? Це їй подарував чех, чешський пілот. Тут здається, чешською написано Лекі щастя з їхньої а, мови, тому ну це її подарунок. Я просто вже ношу їжегодна пресконференція -прес президента Путіна. Вчера длилось 3 часа 10 минут. И была возможность у украинского журналиста Цымбалюка задать ему вопрос. Владимир Владимирович, вот в контексте ваших неоднократных утверждений о том, что на Донбассе нет российских кадровых военных, я хотел вам передать... Что, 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 В контексте того, что... В контексте ваших утверждений, что на Донбассе нет российских кадровых военных, хотел вам передать привет от капитана Ерофеева и сержанта Александрова. Третья бригада, город Тольятти. Скажите, вы будете их обменивать на Сенцова, Савченко, Афанасьева, Кольченко, Клыха, и этот перечень очень и очень еще не закончен. Вы назвали там двух-трех человек или двух человек, которые, которых предлагаете менять. А потом начали длинный список, на кого вы их хотите поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным. Ведь э, не секрет, наверное, что э, украинские власти считают тех, кто задержан э, и находится в Донбассе людьми, которые подлежат обмену, а тех, кто содержится в тюрьмах на Украине в Киеве, считают уголовными преступниками и выводят за рамки этого обмена. С чем вот с этим люди на Донбассе не согласны? Нужно подходить по-честному и сказать, что давайте менять всех на всех, так как Петр Алексеевич Порошенко и предлагал всех на всех. А не выборочно вот этих будем и а этих не будем. Так что в этом отношении вот такой подход, и мы его поддерживаем. Вот э, всех на всех, да, вот этот вот обмен. Э, вы поддерживаете это? Это приемлемо сейчас для Украины и России? Я поддерживаю, и это понятно, э, с угляду на то, что люди уже очень долго сидят в киевском СИЗО. Всех, кого... Э, э, Всіх, хто цікавив свої структури служби, вже можна було зроздам розпізнати. І зараз, я думаю, на свята, на новий рік, все ж таки варто зробити подібний жест, як було зроблено в минулому році. Ну, тем паче, что э, заява от Кремля прозвучала. Значит, то крок на зустречь был. При я так зразумела, и не только я. Ну, в политике, в інші думки. Я подтверждаю то, что говорит Путин. Это игра с нами. Продолжение этой игры. Если бы он хотел одним звонком, извините, марионеткам, которые находятся в Донецке и в Луганске, он мог бы остановить всю эту вахханалию. Достаточно. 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 Обмен пленными вышел в плоскость э, таких вот пиар-компаний. Да, Путина, с нашей стороны, э, людей, которые не должны этим заниматься, они должны делегировать полномочия Ване Рудюку, Юрию Тандиту, группе при СБУ, Владимиру Рубу, на офицерскому корпусу, и дать возможность специалистам договориться и принести руководителям до вот этого звонка Путина, про который вы говорите, готовое решение который должен подтвердить президент, но Петр Алексеевич Порошенко не должен учить уборщицу прибирать администрацию президента, снайпера стрелять, пулеметчика заряжать патроны, а переговорщиков заниматься переговорами. Вы сейчас общались с Надеждой? Как она себя чувствует? Я подозрел на побачение, и я надеюсь побачить 21 22 Грудня І безпосередньо в неї вже зрозуміть її план дій, тому що оголошення голодування з сьогоднішнього дня так я чула від адвокатів. Я хочу зрозуміти, як ми діємо далі. Ви її питалися відговорити? У мене ще не було нагоди чи поговорити, чи відмовляти її. Ну їде мама, звичайно, мама теж буде намагатися вмовити, хоча я не знаю, який в цьому резон. Сидеть и ждать, и бороться за себя. Бойцы, когда идут туда, они уверены в том, что государство будет за них бороться. Да? Так, они выполняют задачи до конца. То же самое надеются, что будет от государства. И при попадании в плен то же самое. Они уверены, что за них борются. Ведь, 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 здесь, судя, в студии, сидя в студии, там, в Киеве, не понимают люди, что человек находится в плену, это трагедия для, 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 его семьи, для его друзей. Это тысячи людей. Тысячи. И за них надо бороться. Без политики, без ничего, за них надо бороться. Подарок на Новый год приготовили? Поверьте, никакой дарунок там не будет в радость. Поэтому я и приготовила подарунок на, э, на вынесение вироку. Но это уже так. А тому най, найбільший подарунок це свобода. Я як можу так свій подарунок приближаю, але не все залежить від таких, як я. Обмін всіх на всіх. Чи готове українське керівництво, те, що там Путін оговориться, готове обміняти всіх на всіх. Але для Путіна це гра. І сьогодні обмін військовополоненими чи полоненими. Це один із елемент примушення України в такому статусі, яка є, ота окупована територія, впарити, вибачте мене Україні. Це брехун, який, вибачте мене, вирішив знову стати іпратор. для нас провести операцію, це вопрос часов. Ми готові в будь-який момент забрати всіх наших ребят. Бачите, яка от риторика у Путіна, і яка риторика у нас? Путін лжець, він все в Поэтому мы и разговаривать не будем с ним о наших пленных, потому что он все равно не обменяет. Надо, чтобы кто-то сейчас конкретно по Савченко занялся и переговорил. Есть информация, что Савченко могут обменять на грушников. Теперь ждем решения нашего президента. Вот эту информацию и надо донести. Надо попитатися поговорити. Після дискусії з яким чувством оходяться? Та таке враження, що щось Україна соботує. Тому що я не знаю, як ще а, політика рівня президента може доносити посил до, своєго, до своїх колег а, про свої рішення. Це прес-конференція. Це... Ну так, вигляд демократії і заклик до співпраці. І е, чітка фраза ми в цьому питанні з моїм колегою єдині. Ми можемо сперечатись в інших питаннях, в цьому єдині. Е, мені здається, можливо, я звичайно я не політик, так е, але так більш ніж конкретно. Але наші політики чомусь кричать, що він брехун і йому вірити не можна, тому давайте залишимося так, як є. Дивно таке замішательство. А ну я вірю, що е, я б е, закликала Петра Олексійовича е, зробити публічний е, крок е, до Путіна е, і теж висловити свою позицію. Нехай це буде відкрито, е, тому що ну, я не чула відповідь справді, а варто е, нашому президенту відповісти Путіну. Дуже було б цінно така його публічно прилюдна заява своєї позиції. Вірю, що вона буде солідарною з от в цьому з Путіним, Целик, що вас в сьогоднішньому ефірі впечатліла. Меня впечатлило голосование по возможним отставкам. В принципе, больше 40% за то, чтобы Яценюк и Аваков ушли вместе отставку. Но 30 с лишним процентов за то, чтобы ушли в отставку все. Включая Михаила Саакашвили. А только Михаил Саакашвили только 3%. Самый низкий показатель. Но все равно, вот, если мы скажем, что треть Украины считает, что после такого конфликта все действующие лица Должно уйти. Ну, в общем, это меня впечатлило.